Привет! Вы когда-нибудь задумывались, почему мы чихаем? Чихание– это не просто неудобство, это сигнал организма. Сегодня мы подробно расскажем, почему появляется чихание, вред чихания, пользу чихания и почему задерживать чих опасно для жизни. Оставайтесь с нами до конца. Это видео будет очень полезным. Почему появляется чихание? Одна минута. Чихание– это рефлекс организма. Когда нос или горло раздражены, мозг посылает сигнал диафрагме и мышцам, чтобы резко выдохнуть воздух. Это и есть чихание, причина чихания. Пыль и грязь, аллергены, вирусы и бактерии. Сильные запахи. Цель чихания– удалить раздражитель и защитить дыхательные пути. Вред чихания– 1 минута 30 секунд. Хотя чихание естественно, оно может быть вредным в некоторых случаях. Габюр– сдерживание чихания силой. Повышает давление в ушах и голове, может привести к разрыву кровеносных сосудов. 2. Повреждение легких и горла. Сильное удержание воздуха внутри опасно для дыхательной системы. 3. Распространение вирусов. Если чихать без прикрытия, можно заразить других. 4. Дискомфорт и головная боль. Вывод. Никогда не пытайтесь полностью остановить чихание. Польза чихания– 1 минута 30 секунд. Чихание выполняет защитную функцию. Удаляет вирусы и микробы из носа и горла. Очищает дыхательные пути от пыли и аллергенов. Стимулирует иммунную систему. Помогает телу разгрузиться и восстановить дыхание. Даже если чихание неудобно, оно защищает организм от инфекций. Советы для безопасности. 1 минута. Чтобы чихание не навредило, чихайте в платок или локоть, а не в руки. 2. Никогда не задерживайте чихание. 3. Держите нос и руки чистыми. 4. Избегайте аллергенов и пыли. 5. Если чихание частое и без причины, обратитесь к врачу. Почему сдерживание чихания опасно? 2 минуты. Многие думают, я могу просто задержать чих. Но это может быть смертельно опасно. Внутреннее кровоизлияние. Давление может разорвать сосуды в голове или шее. Повреждение легких и горла. Сильный выброс воздуха внутрь организма может повредить ткани. Повышение давления в ушах и глазах. Может привести к потере слуха или зрения. Медицинские случаи показывают, что сильное удерживание чихания может привести к смерти в редких случаях. Заключение. 40-50 секунд. Итак, мы узнали, почему мы чихаем, вред чихания, если его сдерживать. Пользу чихания для иммунной системы. Почему никогда не стоит останавливать чихание силой. Запомните, чистота, осторожность и естественный процесс– ваш лучший защитник. Если это видео было полезным, лайк, подписка и шаринг помогут нам выпускать больше полезного контента. Оставайтесь здоровыми и слушайте свой организм.